Помидоры? Да, а что? Интересно, что это он вдруг спросил про помидоры. Я всегда утром готовлю помидоры. Нет, ну не хочешь помидоры, скажи, я не хочу помидоры. Зачем вот такой вот делать голос, прям помидоры? Еще взгляд такой. Нет, ну вот, боже мой, вот и встала рано утром, да, вот решила приготовить завтрак. Вот все равно что-то не нравится. Вот никогда хороший не будешь, никогда не угодишь. Может, вообще ему ничего не нравится? Может, вообще не нравится, как я готовлю? Может, мама ему лучше готовила? Так, в общем, взяла, испортила мне настроение на ровном месте. Вот лучше вообще бы не начинала готовить. Вот не готовила и не готовила бы. Все, никаких ни помидор, ни яичницы тебе, ничего, все.